Точно. Огонь. Денич. Слышь, это, тушить собираемся? Такого не надо, не надо. Я шампунек. Не надо, да не надо, Денич. Шампунек. Да смотри, что с ним случилось. Ребелось все теперь. Знаю. Это же прикольно. Мне уже отсюда тепло, прикинь. Да не надо, Данил. Да тихо, я гаража, чтобы не прошло. Да ничего не пройдет. Мне интересно просто. Все. Блять, ну я же тебе говорил, не надо. Да че не Ты чуть меня не попал, Да не нахер. попал, я... А если попал бы? Это же шампунь, сошел бы. Я же потом, блядь, это отмывался, но не так все грязно. Да шампунь же Огонь. прошел мимо. Ты погрейся, сиди. Нам еще, знаешь, нужно, короче, походить, чтобы до это... синего пламени дошло. Нужно еще походить, чтобы мы, короче, это там, ну, нормально всё. Точно! Я сейчас подумал, ну попробуй лезть закалить. Даниил, ты не думаешь, это, с рейса нам воды не хватит? Оно же разгорится, блядь. Даниш, кстати, помнишь, мы вчера разошлись? Ты Да. пошел моей дорогой или ты пошел просто прямо? Просто прямо. А я думал, это ты все, короче. Ну я тебе не стал искать, думал, ты, короче, пошел уже домой. Ага. А смотри, когда вот костры такие разводят, листья же не должны же поджечь, Нет. да? И тем более, этот половину гелем облил. Угу. Ничего не должно быть. А лезвие закалю пока. Она огонь всегда помогает. Смотри, вон еще вот аккумулятор есть. Оставь. Интересно будет гореть. Да, блять, я, конечно, сейчас его положу. Опа. А он не рванет? Не должен. Он не работает, походу. Ну, все-таки руку уберет, он может рвануть. Пиксель, ё-моё. Не знаю, мне кажется, лезвие лучше... Ну, короче, я 2 группы создал в ВК, они вообще хорошие. Все уже черным пламенем уже горит, уже все, Ага. короче, нужно тушить. Не надо еще. Ну окей. Не, Уже знаешь, какое видео? 2 минуты идет. Уже скоро 3 будет. отлично. Если уже дым идет, это хорошая вещь. Чувак, а ты не думаешь, что потом это, блядь, вонять будет? Мы же не сможем проветриться. Они будут. А ты-то не проветришься. Да хватит, ты лезвие испортишь, не надо. Да нет, надо лезвие, чтобы оно хотя бы... Ладно, окей.